Все люди иногда кашляют. Периодическое покашливание встречается часто и, скорее всего, не связано с болезнью. Кашляя, вы очищаете горло и дыхательные пути, убирая из них чужеродные частицы. Иногда откашливается слизь или мокрота. Ее можно просто проглотить. Слизь не вернется в легкие, а через пищевод попадет в желудок. Но кашель может быть и без мокроты. Тогда это сухой кашель. Существует множество раздражителей, которые вызывают кашель. Наиболее часто кашель вызывается вирусами обычной простуды или вирусами гриппа. Ковидная инфекция, как и другие вирусные инфекции, также может сопровождаться выраженным кашлем. Кашель из-за вирусных простудных заболеваний и гриппа пройдет, скорее всего, сам по себе. Обычно это занимает до 2 недель, но кашель может сохраняться и дольше, до 4 недель. Кашель может возникать при вдыхании воздуха, который раздражает дыхательные пути. Например, сигаретный дым, выхлопные газы, пары бытовой химии, иногда просто холодный воздух или, наоборот, слишком горячий воздух. Провоцировать кашель может воздух с примесями, на которые у вас есть аллергическая реакция. Если вы пытаетесь намеренно часто покашливанием прочистить горло, то это может вызвать усиление кашля. Если вас беспокоит кашель, попробуйте смягчить горло домашними средствами. Например, выпейте чай с медом, если у вас нет аллергической реакции. Это поможет при сухом дерущем кашле. Но не давайте мед детям в возрасте до 1 года. У маленьких детей он может вызвать аллергическую реакцию. Вы кашляете из-за простудной вирусной инфекции, у вас заложен нос, в таком случае можно сделать дома капли в нос с немного подсоленной кипяченой водой. Такие капли помогают лучше очистить слизистые и не вызывают сухость. В аптеках продаются и готовые солевые капли или спреи, которые действуют подобнейшим образом. Если вы курите, мы настоятельно рекомендуем вам бросить курить. Курение всегда удлиняет период кашля при простудных инфекциях и задерживает процесс выздоровления. Обсудите со своим лечащим врачом, как лучше бросить курить, он вам в этом поможет. Как правило, при обычном кашле лекарства не нужны. Некоторые люди используют отхаркивающие препараты, которые увеличивают количество мокроты. Но нет никаких научных доказательств, что стимулирование образования мокроты помогает и ускоряет полное выздоровление. Когда же нужно обязательно обратиться к врачу? Если вы кашляете больше 2 недель и кашель никак не уменьшается. Если у вас кашель и боль в грудной клетке. Если у вас есть затрудненное дыхание, одышка или слышны свистящие хрипы при дыхании, которые вы можете сами услышать. Если уровень сатурации кислорода в крови ниже 95%, если при кашле откашливается мокрота с примесью крови, или если помимо кашля у вас после 5-го дня болезни не снижается температура. Если у вас есть другие симптомы или опасения в отношении кашля, обратитесь к вашему врачу за консультацией. Желаю вам здоровья.